Несколько слов насчет замены амортизаторов на машине Dodge Caravan. Значит, вот старый амортизатор. Отходил где-то порядка, наверное, 60-80 тысяч километров на автомобиле. Значит, что могу сказать? Достаточно качественный. В принципе, я его снял из-за того, что начали вот эти подушки скрипеть. Не знаю почему, в мороз скрип конкретный с опорников. Вот. Ну, соответственно, раз полез, то меняем и амортизаторы. Также вот поменял вот этот вот тягу стабилизатора. Вот. Значит, СНРовские подушечки ставил. Вот тяга стабилизатора. Люблю фирму Сайдем. Пыльник амортизатора вот такой МР, российский вообще. Слушайте, вообще классный. Короче, не ожидал. Стоит вообще какие-то 3 копейки. Значит, стоечка сама собрана. Вот. Купил я ее такого же производителя, китайский. Тоже стоит 3 копейки. Дороже стоит подушка, вот эта СНРовская. Значит, есть нюансы по установке. Значит, вот здесь вот к ступице крепится. Осевая линия проходит вот так. То есть осевую линию смотрим. Здесь вот должен быть конец пружины. Вот он, конец пружины. Он должен идти по осевой линии. И также вот эта вот штучка, выемка, вот это, вот она у нас тоже идет по осевой линии. То есть, если мы мысленно проведем вот так вот линию, эта вся штука должна быть в линию. То есть амортизатор, конец пружины, то есть начало пружины, задняя, нижняя, и, соответственно, вот эта штучка. Вот. Также не забываем затягивать гаечку нужным моментом. Обычно это 90 ньютонов на метр. Вот. Также при установке никаких пистолетов аккуратно затягиваем, смотрим подшипник. Часто их перекашивает, народ тянет пистолетом, дрык-чпок. Вот и все. Так, ну и пыльник. Пыльник отличный, вообще классный. Прям мне понравился. За 300 рублей просто огонь. Так, ну и вот я советую еще всегда промазывать, наверное, не видно, видно, пушсальцем промазывать стакан изнутри. В принципе, бензинчиком отмыл и промазал. Вот. Займет минут 15 лишнего времени, а даст пользы на 1 000 000 рублей. Так что так. Вот такой автомобильчик.